Всем привет, ребята! Вы на канале Карамелька, и сегодня я буду изменять два вот таких поддельных ниндзя-слайма. Они стоят по 90 рублей. Ну, не знаю, посмотрим, что они из себя представляют. Первым я, наверное, изменю синий слайм, поэтому фиолетовый в конец. Так, этот слайм поддельный, как я уже сказала, потому что у него нету пленочки. Так, пахнет то ли карамелью, то ли, даже не знаю, то ли обычным слаймом. Так, кликает, в принципе, хорошо, не знаю. Так, ну, тянется он не очень хорошо, поэтому я сегодня буду изменять его текстуру, потому что у него текстура сквиши. Это она не размазывается, ничего, просто текстура сквиши. Мне это не нравится. Первое, что я сюда добавлю, это, скорее всего, будет паста. Так как у меня пахнет слайм карамелью, я размягчу его карамельной пастой. Все логично. Так, она очень вкусно пахнет. И цвет у нее, правда, карамельный. Добавлю вот такое количество. Она очень сильно разжижает, потому что она из карамели, естественно. Так, господи, короче. Так, перемешка. Так, мне кажется, то, что он разжижился очень сильно, поэтому, ну, хотя еще не знаю, этот слайм может и загуститься сам. Это еще не доказано. Так, стал он тянуться отлично. Мне он очень нравится теперь. Ну, он липнет, поэтому я добавлю совсем капельку цитробарата. Он у меня разведенный с водой, поэтому... ну, конечно, это же варим. Она пролила загуститель. Ну, отсюда его тогда и соберу. Мне кажется, здесь его очень много. Очень даже много. Я пролила этого загустителя. Ну, ничего, добавим еще пасты. Не проблема. Серьезно, он стал таким... Ой, господи, за что мне такое? Ну, сейчас посмотрим, как он... В принципе, кликает хорошо. Он еще стал хуже, чем был изначально, поэтому добавлю еще чуть-чуть пасты. Даже не чуть-чуть, а много, потому что загустителя у нас там еще очень много. Вот добавила двух больших червячков, сейчас он станет, скорее всего, как вода. Поэтому не знаю. Что надо, может еще даже загустителя понадобится. Так, надеюсь, мне еще раз его не надо будет размягчать. Так, берем загуститель. Слайм туда прилип уже. О, господи, он разжижился очень сильно, очень сильно. Я вам так скажу. Так, добавляю совсем чуть-чуть, чтобы не перезагустить опять. Так, ну вроде бы начало загущаться. Это хорошо. Блин, да господи, да что ж с ним такое? Какой-то странный слайм. Не очень мне нравится уже. Ну, ладно. Я его, походу, сейчас опять перезапущу. Просто суперский. Ну, хотя вряд ли, кстати. У меня загустителя тут мало осталось на столе. Господи, как его долго перемешивать. Ай, господи, как он не отлепляется. Ой. Так. Ой. Мне кажется, он и не отлепится. Ну, вот, какой он стал после размягчения. Так. Загуститель убираем из кадра, потому что он нам больше не нужен. Так, тянется. В принципе, тянется нормально, среднестатистический. Ну, в принципе, мне он очень нравится, но до сих пор прилипает. Ну ничего, мы это сейчас исправим. Следующий ингредиент у нас... Сейчас соберу его по всему столу, если честно. Так, следующий ингредиент у нас будет... Блин, я не могу от него оторваться. Короче, все. Следующий ингредиент у нас будет пенка, ну, как пенка. Это гель для бритья.
Мне очень нравится в слаймах, он их чуть-чуть загущает, поэтому я его сильно, этот слайм, не загущала. Это гель, именно гель, написано. Стряхнем. Так, и... Ой, что он брызнулся. И добавим. Добавила я достаточно много для этого слайма. Ну ладно, пойдет. Он очень вкусно пахнет, мне это очень нравится. Я надеюсь, нам больше пасты не понадобится в этом видео для этого слайма. О, как приятно его перемешивать. Он убольшился прямо на глазах. Обычно от этого геля они не убольшаются, слаймы. Так, мне, походу, сегодня еще паста понадобится для этого слайма. Так, ну, он стал значительно больше, мне это нравится. То, что я добилась того, что мне надо. Так, мне нравится его нежный цвет. Он такой голубенький. Вот такой он вот цвет. Мне он, в принципе, очень-очень нравится. Так, теперь пена по всему столу, ну ладно, пофиг. Так, смотрите, как он кликает. Тянется. Тянется, мне кажется, он не очень, поэтому я совсем маленький червячок добавлю. И мне кажется, это не из-за пены, ну или геля, как надо называть, а из-за того, что у меня на столе было еще очень много загустителя, я его не вмешала. Добавляю я совсем чуть-чуть. 2 вот таких вот маленьких, ну, червячка, так называемых. Так, перемешиваем. О, как он липнет. Господи, что с этим слаймом? Надеюсь, мне его получится сегодня изменить. Ну, пока мне он не очень нравится, если честно. Ладно, пасты на сегодня хватит. Он уже просто вкуснейший пахнет. Мне очень нравится его запах, цвет мне вообще. Он шикарный, этот цвет. Ну, сейчас мы добавим в этот прекраснейший запах еще банана. Мне этот шампунь очень нравится. Шампунь миньончики. Совсем чуть-чуть добавляю. Так, смотрите. Вот такого он цвета уже. Так. Опять перемешка. Опять он становится каким-то странным. Ну ладно. У нас еще будет один размягчитель. Так. Мне кажется, то, что у него изменился конкретно запах. И сейчас я буду в него добавлять крем, чтобы исправить его текстуру сквиши. И, наверное, он его и размягчит все-таки. Крем у меня вот такой с Фикс Прайса. Мне он очень нравится, этот крем. Его все советуют. Добавлю примерно столько, а потом еще посмотрю. Так. Он уже убольшился очень сильно. И я думаю, что в баночку он уже не влезет. Ну, посмотрим. Так. Тянется он вот так вот. И мне кажется, это шикарная текстура, если честно. Мне она капец как нравится. Ну, я, наверное, все-таки еще сюда что-нибудь добавлю. Ну, не знаю, мне что-то он не нравится, что ли. Наверное, я добавлю еще шампуня другого уже. Мне он нравится больше, но не по запаху. По запаху, конечно, этот побеждает того. Так. Сейчас я, наверное, добавлю сюда еще чуть-чуть, совсем чуть-чуть пасты. Потому что, ну, я уже почти весь тюбик использовала, кстати. Ну, ладно. Что же делать ради слаймов? Так. Он стал, кстати, шикарно пахнуть, как я уже говорила. После пасты он стал, ну, тянуться, по крайней мере, хорошо. Смотрите, кликает. Тянется. Классно. Так. И теперь я, наверное, сюда добавлю самый последний штрих. Это будут у меня вот такие вот, я даже не знаю, какие-то декоративные камушки, что ли. Ну, короче, купила их в канцелярии. Они ну, дешево стоят, 10 рублей вот такой полный пакетик. Мне они очень нравятся.
Мне кажется, это больше похоже на песок. Ну, не знаю, вот они они. Сейчас я, наверное, все эти добавлю, потому что слайм у меня довольно большой. Их даже мало у меня получилось. Ну ладно, пойдет. Так. Перемешиваем, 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 перемешиваем. Так. Мне кажется, то, что они очень приятные. И даже сюда какая-то одна блесточка попала. Ну ладно, забьем на нее. Этот. Вот, какой он хороший. Сейчас вам чисто звуки этого слайма. Просто шикардос, а не слайм. На этом изменение этого слайма закончилось. Сейчас я его положу в баночку. В эту же. Посмотрим вместе. Как всегда. Просто варим. Вот, наконец-таки, я его запихнула в эту баночку. Смотрите, ну, как бы, мне кажется, он нормально убольшился. Ну, с этим изменением мы закончили. Другой. Этот мне очень нравится, но есть один минус. Я его купила 2 месяца назад, а этот месяц назад. Смотрите, как он уменьшился. Это просто ужас. Просто ужас ужаснейший. Вот. Он очень маленький по сравнению с тем, который мы достали сначала. Вот. И сейчас мы, наверное, добавим его чуть-чуть крема. Крем. Мы добавляем сюда крем. Вот так. И теперь перемешка у нас. Шарики выпадают. Так, мне кажется, из-за крема он чуть-чуть убольшится, но мы сегодня сюда добавим, чтобы он убольшился, кое-что другое. Поэтому... Так. Так, вот он уже увеличился. Ну, как увеличился? Он размягчился, по крайней мере. Я хочу сюда добавить той же пенки, геля, то есть. И, наверное, сюда я его добавлю совсем чуть-чуть. Потому что этот слайм мне, в принципе, нравится. А я не хочу сюда добавлять, если честно, что-то такого сверхъестественного. Мне, в принципе, это все нравится. Поэтому он... Кстати, он не загустился, а прошлый слайм загустился. Странно. Извините то, что я снимаю с грязными руками после каждого ингредиента. Просто у нас отключили воду, поэтому, ну, хоть на 2 часа. Так, вот я уже его размягчила. Мне он нравится. И сейчас у нас будет в кадре появляться красивый шампунчик. С миньончиком, опять же с миньончиком. Добавляю очень-очень много, вот так примерно где-то. Потому что мне он очень-очень нравится. И вот какой он классно становится, мне очень он нравится. И мне кажется, я этот весь шампунь не замешаю почему-то. Он очень-очень слайм становится каким-то непонятным, что ли. Не знаю, я никогда такого ощущения не чувствовала, когда размешивала с шампунем слаймы. У него изменился цвет, но мы это еще поменяем. Учтите это. Так, шарики повсюду у меня здесь. Может быть, вам в конце покажу, что у меня за кадром появилось новенького. Так, за это все видео. Так, я весь шампунь собираю. Вот, наконец-таки я замешала этот шампунчик. Он мне очень-очень нравится. Так. И теперь я сюда добавлю самый главный наш ингредиент, который этот слайм убольшит. Сейчас вам звуки покажу перед тем, как этот ингредиент появится в этом слайме. Вот вам звуки. Серьезно? Капец, он такой классный. Я серьезно сказала, я вообще... Так, теперь я добавлю самый большой
размягчитель. Здесь, ну, не размягчитель, а убольшитель. Это вот такой вот воздушный пластилин. Я его купила в обычной канцелярии за 15 рублей. Он был побольше, но я его уже использовала в другие слаймы. Добавляю его в этот. Он такого оранжевого цвета. Чтобы он убольшился, конечно же. Так. Перемешка. Он твердый, если честно, это пластилин, поэтому не удивлюсь, если слайм станет твердым. Ну ничего, мы это исправим. Интересно, какой цвет получится? Так. Цвет получается какой-то не очень красивый, но не знаю, мы еще это посмотрим. Еще будем, по ходу, его размягчать, потому что он затвердел. Так. Да, я была права, он затвердел. Я даже не знаю, что сюда добавить, крем или пасты. В этом видео у нас крем был уже, поэтому, наверное, мы сюда добавим пасты. Паста. Бим-бим. Добавила маленький червячочек, примерно вот до сюда вот я добавила червячка этого. Так, перемешка. Бик. Так, опять станет липнет. Серьезно. Он меня уже бесит. Ай. Опять липнет. Я думаю, то, что получится полубаттер, потому что мне кажется, то, что я очень добавила мало. Да, так и получилось. Это полубаттер. Он вообще суперский. Если честно, я впервые чувствую такую текстуру. Полубаттер, ну, он вроде бы как не полубаттер. Но потому что, наверное, я добавила сюда гель, и он стал каким-то, ну, непонятным. То ли полубаттер, то ли не полубаттер. Ну, как бы не знаю. Теперь звуки для вас. Так. Так, в принципе, мне этот слайм просто на ура, мне кажется, получился. Теперь давайте сравним эти два слайма, какой же у меня получился лучше. Вот этот ниндзя слайм, который я изменяла самым первым. Так, оба они пахнут, этот не знаю. Этот пахнет гелем и шампунем, ну, это, наверное, запах груши. Этот пахнет грушей, а этот пахнет больше апельсином, что ли, ну, потому что сюда я добавила очень много, ну, мало геля и очень много шампуня, а гель пахнет такой непонятный запах. Первый слайм, какой он большой. Так, в принципе, мне этот слайм на ура получился, у меня этот слайм на ура получился, поэтому его в сторону. Проверяем второй слайм, мне кажется, он лучше получился, потому что он баттер, я очень люблю баттер, если честно. Вот. Ну, он полубаттер, конечно, да. Он, во-первых, увеличился, мы с вами это не проверяли, но сейчас мы это проверим, конечно же. Так, вот, проверяем. Да, проверяем, как он увеличился. Мне кажется, он не очень сильно, конечно, увеличился, потому что у меня было маленькое количество воздушного пластилина, потому что я весь использовала. Но, по крайней мере, он увеличился, ребята, ну он точно увеличился, смотрите. Вот такой он, господи. Так, вот так закручивается крышечка. Вот, второй слайм у нас вот увеличился примерно точно так же. Второго слайма мы сильно не увеличивали, но мы в него добавили гель. Гель, если честно, мне не очень нравится в таких слаймах. Ну, не знаю, конечно. Смотрите, ребята, какой вам больше нравится?